счастья, удачи, здоровья не помешает. Ну и оттолкнуться от чего-то, значит, чтобы оправдаться перед Германом Петровичем, ему часто кажется, что он ошибается, но на самом деле, куда бы он ни кинул, он всегда прав. Дело в том, что не завидую, но радуюсь всегда за коллег, когда у них служба, допустим, в морфлоте, она такая торжественная, она такая видная, вот, то есть ее и не стыдно и по телевидению показать, и там, и в газетах, и все прочее. Вот. Но вы не ошиблись, имея отношение к морфлоту. Правда, скажем так, вот та служба, которую недолгое время пришлось нести, она не предполагала ни фотоснимков, ни видеосъемки, ни уж тем более телевидения. Он моряк, черноморский моряк. Должен сказать, что, в общем-то, преклоняюсь перед моряками, которые очень долго, в общем-то, свою жизнь этому посвящали. Непростая служба, но что самое непростое, знаете, это когда смотришь с борта десантного корабля, ночью не полные, звезды на воде отражаются, и ты смотришь вниз. У меня такое было пару моментов, и я себе сказал, больше никогда этого не делать. И ты пытаешься представить глубину под тобой, и чувствуешь, теряешь сознание, и ты просто можешь упасть за борт. Этого делать больше я не стал. И еще момент, ну это моменты передышки, так сказать, вот спокойного хода. Вот, еще момент был, не даст вот, соврать коллега и друг, отрабатывали аварийную ситуацию, и выход в скафандре через торпедный отсек. Вот Леонова я смотрел фильм, показывали, когда он в космос выходил. Я его понимаю. И когда мне удалось все-таки пробраться сквозь этот 7-метровый, так сказать, вот шлюз, испуганно кураторы подбежали, все такое прочее, быстрее маску снимай, что такое, что такое. Кровь с носа шла, от волнения просто. Поэтому вы не ошиблись. Ну и еще точка отправления. Здесь вот прозвучало: ты меня обманул. Да? Ну, что я тут могу сказать? Знаете, все относительно. И я почему-то вот сразу себе представил наше все, наше любимое явление истории России. Александр Сергеевич Пушкин, потомок, сами понимаете, тоже самое заслуженных людей, и родственник африканцев, и русских. Подождите, неужели когда-нибудь Анне Петровне Керн пришло в голову сказать, что ты меня обманул? Он подарил ей вечную красоту и вечную любовь. Потому что потом, не знаю, там 70 или 80, сколько там вот лет ей было, ну, она немножко иначе, наверное, выглядела. Но когда любой человек на земном шаре начинает читать: «Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты», да она плакать должна от счастья, что у нее было такое. И он ей это мгновение подарил. Поэтому, знаете, вот если человек ушел и не видел, как рождались седины, морщины, там еще такое, что-то такое, это еще не означает, что обманул. А в сердце нужно заглядывать, в душу. Вот. Ну и, соответственно, как я себе по дороге отметил, для тех, кто готовится к сдаче ЕГЭ, а после сдачи все равно знать ничего не будет, я имею в виду наша замечательная молодежь, которую заставляют ничего не знать. Не потому, что она такая, ее заставляют ничего не знать.
И, к слову, кстати, опять-таки, с вашего позволения, вот, а в чем ваша самостийность, что вы там вот в этом русской носитесь, вот, мол, вообще вот, общечеловеки, они все вот одинаковые. Ну, как вам сказать, если судить по бачку унитазному, то, конечно, там все одинаковые, наверное. Но даже наши богатые русские, скажем так, дореволюционные купцы, они говорили так, что самое главное в нашей жизни – это прибыль. Но честь важнее прибыли. Нигде на земном шаре такого не было. Ни в Японии, ни в Англии, ни уж тем более потом вот у косов, америкосов. Вот. Для них как была прибыль важной, она остается, и этому сейчас пытаются приучить нас, что для вас ничего другого, ничего важнее быть не может. Вот срубил себе бабло, и ты, счастливый человек, а вообще жил не зря. Ну, значит, тогда мы уже плюем в лицо тем купцам, нашим наиболее, в том числе достойным, может быть, которые заявляют несколько иное. Итак, значит, готовившиеся к ЕГЭ, ну, передадите, надеюсь. Тема, я по теме. Лирика. Род литературного произведения, преимущественно поэтического, выражающий личные настроения и переживания поэта. В лирике находят свое воплощение самые глубокие и задушевные переживания поэта, как личности, осознавшие себя и свое отношение к обществу и миру в целом. Решающую роль здесь играет глубина поэтического мировоззрения, без которого невозможно создание значительных лирических произведений. Лирику можно условно подразделить на 4 основные тематические категории: философскую, гражданскую, пейзажную и любовную лирику. В последнее время как-то вот все считают, что именно про любовь это лирика. Вообще-то, если поэт неравнодушный, то о чем бы он ни писал, это и будет лирика. С вашего позволения я начну. Естественно, у нас ограничения, я помню ее, да. Вот. Лирика любовная. Концовки здесь не посчитал нужным рифмовать, но это стихотворение Товерлиха. Гроза была страшной, неистовой, ищущей самое стройное дерево, машущее облакам, чтобы всей своей силой зависти, ненависти поразить его. И не заметить в трагических отцветах заполыхавшей короны под струями ливня дрожащее, крошечное продолжение, как ей казалось, погибшей уже красоты, неприметный росток. Грохоча и стягая безжалостно огненной плетью сады, молох тучи отполз. И под солнцем упавшие капли дождя, как алмазы на листьях упругих, вдруг стали сверкать всеми красками радуги, нетерпеливо соскальзывая и ныряя в блестящее, гулкое зеркало луж, отражавшее синее небо и поле с высокой густой кукурузой. И птицы, забыв про испуг, снова пели про жизнь и любовь к этой жизни. Смеясь, детвора босиком побежала по влажной траве,
и согревшимся лужам. И не разобрать, кто был звонче, поющие птицы вокруг или пьяные радостью мы. Мамы, тоже не выдержав, вышли и, глядя с улыбкой на нас, говорили о чем-то. И все были счастливы. Слышу, зовут. Подхожу. Мамы не улыбаются. Слушай, Васильевна, Лина в твоем классе учится? Да. Ее маму убила. В грозу электрический провод сорвала. Она после ливня хотела его снять с цветов. Также булькая, падали теплые капли. В восторг лили птицы, играли друзья. Но в кольнувшей груди я почувствовал, мне уже так не смеяться. А там, за сверкающим садом, жемчужинки слез в тишине обреченной стекали с твоих бледных щек, обжигая мне сердце, шептавшее тайна: не плачь, я с тобой. И гражданское, с вашего позволения, стихотворение, гражданская поэзия. И здесь я, с вашего позволения, хотел напомнить нам, что у нас много замечательных праздников, и в этом месяце в том числе. Вот в наступающем месяце будет дата по новому же календарю, которую некоторое время назад знал весь мир. Потому что в 20 веке из позитивных социальных глобальных явлений ничего важнее не было русской революции, Великой Октябрьской социалистической революции. Опять спрячусь, так сказать, вот за авторитеты, незаплеванные сегодня. Великая французская революция никем не оплевывается. Ни французами, ни американцами. Ее отмечают, приглашают всегда в страну и не стыдятся. Великая американская революция, которая освободительной считается, точно так же 4 июля все гости к нам, всех поят, всех кормят. Ну вот у нас так вот получилось, нас пытаются отучить от этого. Вот. Но еще раз подчеркну, что, чтобы не давали мы себя обмануть, мы, наш народ, впервые в мире прорвался общество, в котором можно было жить, не эксплуатируя одного человека другим. Правда, в 91-93 году эту ошибку господа капиталисты исправили, но историю не замажешь, как ни стараются. И вот от стихотворения гражданского настроения. Наш звездный час настал с лучом авроры, и братьями мы стали наяву, готовые творить и двигать горы, и обнимать крылами синеву. Мы из бараков выходили к свету и строили высотки до небес, как маяки, манившие планету в страну осуществления чудес. Рубины звезд светильниками предков нам освещали в будущее путь, и красный флаг держала крепко древко, не позволяя нас врагу нагнуть. Мы созидали сыновьям и внукам не на продажу алчным чужакам, связавшим ложью нам сердца и руки и начертавшим на эпохе хам.
синдром червей. Сытнее, мягче, сразу. Не думая про семя и потом, прилипчиво звериная зараза. Не помним, что приходим нагишом. Все на продажу, звезды, совесть, крылья, отцовское добротное жилье. Как хорошо, что при советах жил я, когда все было наше, все мое. Спасибо. Дорогие друзья, на этом мы заканчиваем. Он про Великий Октябрь рассказал, да? Ну, в 13 часов 7 числа у Дома искусств батюшка Калинин. 21-го, где батюшка, там Ленин стоит, да? Будет митинг, посвященный 7 октября. Дню революции нашей. 7 ноября 13 часов. Не ходите там, а будет там, 13 часов. Дом искусств.